Всем привет! С вами я, Алина. И в этом видео я расскажу про вкусняшки. Папа только что из магазина, поэтому давайте начнем. Так, первое, что он купил, это йогурт с наполнимым э, ананасом. Вот такой вот. Вот. Я очень люблю эти все йогурты. Вот. Так что здесь жирность 1,5%. Вот. Можете посмотреть. Вот такой вот еловый вот. Вот. Высала, ферма. Вот. И вот. Здесь. Здесь из чего сделаем. Вот. Так что у меня начинается вот. Поэтому... Папа его не так часто покупает, конечно, как бы хотелось, но все равно приятно. Потом он купил коктейль. Ой, наоборот, извиняюсь, вот, коктейль молочный на здоровье. Нет. На здоровье. Вот, очень классный, так сказать, понравился. Вот шоколад 750 граммов коктейль молочный, ультра, ультра пастеризованный с наполнивачем. 2% жира. Вот. И здесь кусочки шоколада. Пористый Кстати, в этом видео тоже присутствует шоколадка. Я вам покажу. Вот. Из чего делается здесь и здесь, кстати, тоже. здесь, правда, другое. Вот это кто выраныкась, откуда он приехал, вот. Ну, как бы, очень классный. Вот, кстати, он у меня уже закончился, здесь пустая баночка. Вот, ну, вот в стакане уже. Вот, он. вот такого вот цвета. Шоколадный вид. Вот, ну, вот такого вот цвета. Вот. Потом... Папа купил эм, мороженое. Вот. Мороженое она купила. Зебра. Значит, одна половинка. Белая, другая черная. Вот. Вот такая вот. Зебра называется. Правда, здесь уже ничего нету, Вот. Но это, поверьте, это классное мороженое. Вот. Вот такое вот. Вот, ну, в общем. Вот. Пенниська. Пенниська. 70 граммов. Вот морозово с комбинованным складом сыровым. Вот. Вот. Ласка. Ласка. Вот. Фирма Ласка. Найкраще смотри свиток. Вот. Ну, сказать честно, он мне понравился. Вот. Ну, прикольное, в общем-то. Мороженое. цветущие, Вот. И, я думаю, самое вкусное. Это, это принес папа маме. Это нам, ну, всей семьей. Это тоже всей семьей было. Вот. Мы его выпили. А это лично мне. Я же говорила, что будет шоколадка. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Вот. Моя любимая пористая шоколадка. М -м -м. Вот. И здесь она белая. Белая шоколадка. Мне нравится белый шоколад, поэтому я заказала белый. Вот как бы мне в принципе нравится и эм, ну, как бы молочный шоколад и просто черный вот как бы шоколад но мне черный не сильно нравится мне нравится молочный шоколад и просто молочная шоколадка белый шоколад вот вот здесь картинка самого шоколада вот потом производитель Рашен вот. Рошан. Фирма известная, шоколадки. производит и конфеты там, короче, много всего. И здесь написано хорошо. Вот. вот. и здесь тоже написано. Шоколад пористый, белый. Вот, и здесь точно так же. И здесь, что здесь. Вот. И, как всегда, еще делали. Вот, откуда привезли и так далее кстати она золотого цвета она плеливается на свет на свете, на свете. Вот. ну мне нравятся такие штучки сейчас я буду есть мою складку вот. так что вот, приятно держать на руках вкусняшку вот ну в общем то и все конечно да мало вкусняшек вот но это по крайней мере для меня это вкусняшки там еще папа конфеты еще были но я их уже сделала вчера вот как бы вот. Папа вчера был на день рождения там были фрукты вот такие яблоко осталось вот там со мной здесь банан я съела шкурка только осталась вот ну как бы это все вот. как бы все новинки вот кому какая новинка понравилась пишите ну, в смысле, может, йогурт кому, -то. может, йога кому-то, может кто-то пробовал, пил, Обязательно скажете. Вот, и с каким наполнивачем и кто ел мороженое, напишите. И можно даже писать, кто какое мороженое ел, кто какой шоколадку любит. Вот. Я всегда порствую. И может кто кто какие коктейли пил. пил. Вот. И... Вот как э, кому какой сам бочку цель понравился? Мне лично этот. Еще там был с бананом и с клубникой, но мне нравится с шоколадом. Кстати, здесь все написано дата выработки, дата производства и дата продукции. Ну здесь, конечно, вот две строчки по-русски и последняя не на русский. А по-английски, наверное. На <с> вот, ну, в общем-то, это все. Я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео. Ну, в общем-то, всем пока. До встречи. Чапкнемся. Пока.